просто закроется, интересно посмотреть ту церковь деревянную тоже. Хорошо, я понял. Вот так вот мы, друзья, с вами узнали. Сейчас мы сходим быстренько в церковь деревянную, посмотрим. А потом пойдем крипту смотреть с вами. Кто еще вам покажет крипту, кроме меня, друзья? Надеюсь, разрешат записывать видео в крипте. Да, мы сейчас быстренько с вами в церковь зайдем. В деревянную эту. Какой интересный контент у нас. Видите, мы с вами ходим по Святой Земле. Вот так это все выглядит. Вот. Десяточку придется потратить. Ну, когда я еще в следующий раз попаду в крипту? Может, и никогда. Вот так выглядит.